Ну вот, девчонки, сегодня уже 12 сентября. Вчера весь день я повышивала вот эту брюнетку от «Сотвори сама». И, честно говоря, чуть не ослепла. В этих вышиваю я в очках лупи, и у меня после этого зрение очень долго не фокусируется. В них-то прекрасно все видно. После них я вообще ничего не вижу. Сейчас села вышивать, у меня прям все расплывается. Наверное, больше одного дня такие вот процессы мелкие я вышивать не буду. Вышивать еще очень много. Я вчера вышила совсем немножечко. И поняла, что нет. Равномерку вообще не люблю. Ну, уже много раз об этом говорила. Мне вообще не нравится не вышивать. Ни через одну, ни через две, ни через сколько угодно нити переплетения. Сейчас буду крутить общую рулетку. Наверное, сегодня повышиваю что-то другое. Всем привет, девочки! Сегодня уже 26 сентября, и я достаточно долго не снимала, хотя вышивала ежедневно. У меня было множество стартов, был один финиш, был один процесс, из-за которого я тут с ума сходила. Я обо всем, конечно, в течение последующих нескольких дней расскажу. Не сегодня. Не снимала, потому что, знаете, вот просто сил нету. Не было сил на съемку. Сейчас заставила себя немножко силком, чтобы не забрасывать совсем это дело. Бывает такое, что вот прям вот на энтузиазме снимаешь, а иногда прям реально не хочется. Ну, не знаю почему. Значит, сейчас я вышиваю, простите, пожалуйста, палец мелькнул. У меня, как всегда, не умею я снимать нормально. Значит, сейчас у нас вышивается, как прекрасно отсвечивает лампа. Прям прекрасно отсвечивает лампа, ничего не видно. Вот эта реплика на Dimensions «Мать Земля». Здесь я насчитала, считали вместе с детьми, в общем, я насчитала 45 животных. У кого-то из детей получилось 35. Ну, животных, птиц и рыб, всех вместе, всех живых существ. Интересная, конечно, работа. Хочу сказать вам, что по нанесенке, вот я такой, знаете, такая я всеядная, я вышивальщица, я вышиваю что угодно, как угодно. У меня нет никаких там предпочтений, я могу вышивать и Dimensions, я могу вышивать там, не знаю, и Ева Розенштадт у меня есть, я могу вышивать совершенно дешевые наборчики по 130 рублей, мне все равно по большому счету. Мне может нравиться сюжет, там какой-то персонаж, и я это вышиваю. Но вот нанесенка, несмотря на то, что у меня был на днях еще один старт по нанесенке, я покажу потом, естественно. Ну как потом, когда он мне попадется в рулетке, специально не буду доставать, уж извините. В общем, нанесенка, девочки, это не совсем все-таки мое. Вот, ну не совсем все-таки мое. При всей моей всеядности я, наверное, покупать их специально не буду. Ну, только если вот иногда покупаешь, вот как-то бывает, что раз и как-то приклеился набор к тебе. Ну не мое вот это. Вот это вот вся мешанина. Все-таки я люблю, когда на чистой канве, когда на чистой канве начинает проявляться что-то. А вот эта вот каша, у меня, честно говоря, как-то глаза и даже голова устает вот от этой какофонии. Более того, извините, вот я сейчас вышиваю, где я сейчас вышиваю? Вот здесь, да? И вот видите, вот тут значки такие есть. Вот камеру как-то я их еще отличаю. Сейчас достану карандаш, чтобы пальцем не тыкать. Вот они, вот видите, вот такие они с зеленой полосочкой, вот это вот, да. А вот тут есть точно такие же синие полосочки. И тут вот что-то вот эти зеленые стали мне казаться синие. Я поэтому сейчас и бросила вышивать. На камеру тут понятно, что они вроде как зеленые или синие. А эти синие. В общем, я не знаю. Потому что тут есть, видите, вот этот вот значок. Господи. Ну как вот я снимаю? 18-й где тут? Вот 18-й, он зеленый, да? А вот тут вот есть 30-й, вот он синий. А на конве, вот, допустим, когда вот только... Ой, как у меня не получается ничего. Вот тут, когда только синий, ну, понятно, что они синие, да? А тут, когда вот зеленые и недалеко синие, вот эти вот зеленые начинают мне казаться синими. Как-то у меня глаза болят. Не знаю я. Ну, а сам сюжет красивый, конечно, получится. Я хоть никогда не вышивала по нанесенке, но мне кажется, все равно будет отличаться от оригинала. Бэкстич, о котором я уже говорила. Ой, просто беда. Вот тут я делала бэк на вот этих вот листиках, и получилось ужасно, потому что схему мне не положили. Ну, не было в наборе схемы, реально не было, хотя он был
Это набор абсолютно новый, куплен на Валберес, не с рук. Я искала эту схему, конечно же, в интернете. Я ее нашла, конечно же. Но я нашла схемы Dimensions. Они есть, эти схемы Dimensions с бэкстичем. Но там, видите, вот линии бэкстича, они тут разноцветные. Где красная, где какая-то коричневатая, где какая-то сиреневая, где зеленая полоска, где еще какая-то полоска, они все разноцветные, соответственно, бэкстич разными цветами вышивается. Вот тут на этом листике, вот на этом большом, сейчас опять карандаш возьму, вот этот вот бэкстич, он был зелененьким, да, а вот этот вот бэкстич был красным. Вот этот вот на лягушке был черным. Ну, лягушка, понятно, черным, я нашла отшив и вышила по отшиву. Вот этот, который красный, я нашла на отшиве, что он темно-зеленый. Я его и вышла такой ниткой. Но на том же отшиве вот эти вот полосочки, которые тут светлые, они тоже темно-зеленые. Тогда почему бэк разными цветами? Просто тут вот он был зеленой линией обозначен. Я нашла на этом вот шикарном ключе зеленые же нитки такого же цвета. Вот, по-моему, 24-е, что ли. И отшила 24-ми этот бэк. Получилось неправильно. Распарывать я ничего не буду, потому что это совсем не принципиально. Я вообще не люблю распарывать. Если я запорола что-то, что не совсем критично, вот не совсем критично, я оставляю, потому что, ну, мои ошибки, пускай они будут моими ошибками. Это привносит некую индивидуальность в моей вышивки. У меня вышивки благодаря этим ошибкам настолько индивидуальные. В общем, беда. Я нафотографировала, наскриншотила этих схем с этим бэкстичем, потому что у меня нет цветного принтера, чтобы распечатать. Значит, наскриншотила этот ключ от Dimensions на английском языке, естественно. Там написано, допустим, thin green lines, допустим, тонкая зеленая линия, тире, это вышивается таким-то цветом и номер в нитках Dimensions. Ну как, да? Ну, в общем, буду как-то бэкстич-то делать на глаз. Ну, прям вот трудности вот такие вот у меня с этим процессом возникают. Вот сейчас буду делать бэкстич вот где-то вот, где тут эта квакушка. Вот этот вот лотос надо будет как-то отбэкать. Там толстая такая красная линия. Полагаю, что раз на толстая, значит, наверное, это бэк будет в 2 нитки. Не знаю. В общем, ну не мое вот это вот. Девочки мне писали о том, что должны были положить они схему с бэком и с более подробным ключом. Ну вот как-то не положили. Либо не до комплектации, либо он настолько дешевый был, что, наверное, и не должно было. За 400 рублей, что ли, его купила. Тут ниток целая тонна для 400 рублей. В общем, ладно, девочки, такое коротенькое включение. Увидимся. Доброе утро. 27 сегодня сентября. И, как я вчера говорила, у меня было несколько стартов, точнее 6 стартов, совершенно не запланированных, сделанных практически в один день. И вот это вот, как я замечательно умею разговаривать красиво. Риоли «Сотвори сама», номер, по-моему, 608. Ну, достаточно известный вот этот сюжет из кошек, которые там на крыше сидят, возле граммофона сидят, на какой-то полке там они еще есть. У меня есть 2 таких сюжета. Это вот черная кошечка, зимний сюжет, и есть 2 кошки, по-моему, там весенний или осенний сюжет тоже в стартах. Покажу на днях. Вот, в общем-то, так вот я вышиваю. Сюжет достаточно маленький, вышивается акрилом на непонятной какой-то, на чем-то непонятном, какая-то дырчатая совершенно канва, но для акрила она вполне подходит. Кошек я черных не люблю, но она тут такая маленькая, миленькая. Пусть уж она тут, бедолашечка, сидит. Вон Маркиз пришел тоже поучаствовать во всем. Как же без него? Да, девочки, своих кошек я не так давно перевела с сухого и влажного искусственных кормов на обычный естественный рацион питания. Это было тяжело. 2 дня они у меня просто голодали, потому что они не распознавали еду как еду. Потом, конечно, голод тетка блинами не кормит. И Маркиз теперь у меня пристрастился к мойве сырой.
Но одной мойвой, конечно, его кормить нельзя, а Муся почему-то ест жареную мойву. Маркиз совершенно не ест колбас, сарделек, но зато пьет молоко, а Муся наоборот. То есть вот сейчас я все время думаю о том, чем же мне теперь кормить кошек. Сухой корм или влажный там открыла, насыпала. Но получается, во-первых, дороговато, во-вторых, все-таки это не очень полезно. Это то же самое, мне кажется, как кормить детей гамбургерами и чипсами. С голоду они, конечно, не умрут и даже будут поправляться, но тем не менее пользы особой это не принесет. Да, я уверена, сейчас многие со мной не согласятся, но это мое мнение, я на него, естественно, имею право. И спорить ни с кем не буду, потому что несогласные люди имеют право на свое мнение. Вот опять ни к селу, ни к городу я приплела кормление кошек. Ну, наверное, глядя вот на эту кошечку, что она-то точно искусственный корма не ест. Скорее всего, она ловит мышей в подвале. Увидимся. Так, сегодня среда, уже 28 сентября. И вот чем я сегодня занималась. Я давно хотела одну из своих вышивок оформить в блокнот. Но как это делать, я не умела. И боялась, честно говоря, даже взяться. Сегодня все-таки я поняла, что нужно что-то оформить, потому что нельзя все время только все в рулон складывать. Нужно оформлять, дарить, чтобы эта красота была видна всем, кто меня окружает. Ну, в общем, много слов. Залезла я на YouTube и стала искать мастер-классы по оформлению вышивки в блокнот. Присмотрела их очень много, но все они показались мне очень сложными. Нужно сказать, что я ленивая. Мне не хочется прям сильно так заморачиваться, шью я не очень хорошо, а у всех девочек там какие-то клеевые флизелины, что-то какие-то лоскутки они отмеряют, вымеряют, там какие-то подкладки делают. В общем, они делали в основном обложки многоразовые, которые можно стирать. Мне этого всего делать не хотелось, просто было лень. Я знала, что если начну, я закопаюсь и потом вообще брошу. В общем, я решила сделать все просто. Я взяла и просто все склеила. Да, конечно, обложка это получилась у меня одноразовая, то есть она навсегда, навеки вечно приделана к этому блокноту. Ну, собственно говоря, пусть так оно и будет. Я взяла момент кристалл, взяла вот эту свою вышивку, которая у меня уже была однажды оформлена в рамочку без стекла. Это моя не очень удачная вышивка, я ее как-то показывала. Морожка не совсем получилась так, как мне хотелось. Взяла я кусок фетра, вот эту вот ленточку, и, в общем, стала сама делать, как Бог на душу положит. В общем, я все просто приклеила. В общем, я взяла сначала, приклеила вышивку. Ой, извините. Сейчас это не нужно было показывать совсем. Это никому не интересно. Вот что значит не подготовила. Сейчас, секундочку. Так, извините, девочки. Значит, там я закрыла свою надпись, которая никому не нужна. В общем, понятно, что я подогнула эту вышивку и сверху заклеила вот одним из титульных листов. Косяков 150 миллионов, естественно. Вот это вот так вот торчать тут, понятное дело, не должно, но оно торчит. Ну и пусть торчит, ладно, это ведь ручная работа. Дальше, значит, я ее приклеила. Потом задник у меня сделан вот таким образом. Это просто кусок фетра, на который, естественно, все приклеивается. Вот такой кусочек фетра. Вот так вот. Потом я его сюда подогнула. И тут тоже я его просто приклеила насмерть. И вот немножко, значит, вот таким вот отделочным шнуром вот это тоже все я подклеила. Вот тут вот был, где шнур, вот тут вот был стык, как бы фетра. Канва-то загнута на другой лист, вот туда она перегнута. А тут был стык. Я решила все-таки его закрыть, хотя можно было и не закрывать. Вот, ну, в общем-то, вот так вот у меня сегодня получилось все. Дочери моей понравилось, и, наверное, любому человеку, который вообще не в теме, может быть, тоже это понравится на первый взгляд. Но когда ты сама знаешь все свои косяки, ты знаешь, что там торчит, здесь неровно, тут плохо, то, соответственно, тебе уже не очень сильно нравится. Но это был первый, самый-самый первый опыт мой, вот так вот оформление вышивки в блокнот. В следующий раз, возможно, я сделаю это как-то получше, может быть, я даже не поленюсь и что-нибудь там сошью. Но решила, тем не менее, я вам показать. Девочки, всем привет! Сегодня 6 октября, и у меня финиш. Я сегодня с утра закончила весенний квакер.
Я его взяла в отшив несколько дней назад, он был у меня уже наполовину отшит. Снимать мне, конечно, было лень. В общем, это у меня квакер из схемы из журнала «Вышиваю крестиком». Нитки я подбирала сама, по своей традиции любимой. И вот такая вот у меня получилась штука. Квакер я вышивала первый раз. В принципе, мне все понравилось. Получилось вроде бы нормально на этот раз. Нитки подобраны были прям вот тщательно. Как так получилось, что они прям совпали один в один. Вот такая штука получилась. Оформлять пока я ее не буду. Его. Этот квакер. Девочки, не влезает он полностью у меня в кадр. Иначе уже будет вся моя квартира, все мои постели, полы, коты и все остальное тоже нехорошо. Ну, в общем, вот. Минус один процесс. Было 28 процессов. Теперь 27. Не намного, конечно. Ну что ж, буду крутить рулетку. Девочки, 8 октября. Уже вечер поздний. Вот целый божий день. Сегодня я занималась вот этим вот. Мне выпал по рулетке новый процесс. Но так как новых процессов больших у меня уже начато очень много. 27. Я решила взять электронную схемку вот такой миниатюрки, посвященной, я так полагаю, Дню Святого Валентина. Но она миленькая такая. У меня был кусочек канвы вот такой вот от МП Студия. Маленький совсем. И вот я сегодня вот эту 1093, что ли, крестика вышила, как могла. Ну, понятное дело, нитки на глаз подбирались. Вот что так устала. И чтобы потом она не валялась, эта штучка, я сделала, опять же таки, как могла, открытку. Но это заготовки в Леонардо продают все. Не знаю, то получилась у меня вот такая вот открыточка, которая, конечно, вот края у нее, естественно, отходят. Ну и ладно. Она заклеена, кому-то когда-то подарится. Все, девчонки, с этим, наверное, видео я буду закругляться. А то оно у меня до бесконечности растянется. Надо сейчас еще таинственный замок показать. Сейчас покажу. Ну вот тот самый таинственный замок, вот этот прогон от Золотого Руно, который я вышиваю уже ровно 2 года, никак вышить не могу его. Где-то 1500 крестиков я за 2 дня вышила. Вышиваю по саге, в принципе, вышивать мне нравится. Канва дырявчатая тряпочка, мягкая-примягкая. Терпеть не могу мягкую канву, я люблю прям жесткую, чтобы была железобетонная канва. Крестики смотрят куда хотят, но тем не менее результат будет интересным. Сейчас, девчонки, покажу. Тут превьюшечка есть у меня. Вот так оно будет выглядеть потом. Ну, вот так оно, да, и будет выглядеть. Ну, в принципе, нормально. Ладно, девочки, уже очень сильно хочется спать. Всем, кто ложится спать, спокойной ночи. Всем желаю добра, счастья, здоровья. Увидимся.